Всем мяу, с вами Кола Дыма, и сегодня я расскажу, как прошел мой год жизни без камеры. Всем мяу, с наступающим вас 2020 годом. Я желаю вам быть красивыми, умными, чтобы у вас получалось лучше выпрашивать вкусняшки, а также, чтобы вас любили. Ну и еще не забывайте любить своих хозяев. Мяу. Мяу. Но новогоднего чуда не существует. Ведь вместо нескольких вкусняшек хозяйка подложила мне под хвост костюмчик. Также я нашел новый способ, как заставить хозяйку дать мне вкусняшку. Смотрите внимательно. Ваша задача закрыть ее руку своей лапой. В этот момент хозяйка думает, что я хочу ее царапать и пытается задобрить меня вкусняшкой. Это действенный метод, так что пробуйте. Еще я черепашкой строил планы ночного разгрома. Ника, у меня есть идея. За час, когда хозяйка начнет вставать, я начинаю мявкать, а ты начинаешь просить еду. Дыма, а зачем ее будить? Она же сама встанет. Мяу, но если мы ее раньше разбудим, то она нас раньше и покормит. Также я нашел новый способ передвижения. Если раньше я сидела на ручках, то теперь я сижу в портфельчике. Всем мяу, с вами Кола Дыма. Сейчас мы гуляем в лесу вместе с моим братом Максом. Также я нашел новое место для сна. У Мурлика нету собственного места. Мурлик хочет теперь домик. Мурлик очень избалованный мальчик. Спрятался в моей одежде. Совсем недавно я узнал о очень страшной штуке. Поезд. Также я узнала, что четырехлистный клевер не приносит для кота удачу. А самым мучительным для меня был это карантин, ведь постоянно все дома, нельзя было отдохнуть. Еще у меня было очень много незабываемых прогулок. Мяу. Like a boss. Oh yes, I keep the bank rolling. Like a boss. Sipping lean, big paper hold. Like a boss. You know we. Мяу. А самая главная новость, это пару месяцев назад у меня появились праправнуки. Сейчас мы им позвоним и спросим, как у них дела. Мяу, привет, Дымка. Как у тебя дела? Мяу, у меня все хорошо, а как вы? Мяу, мы хорошо, сейчас отдыхаем.
Мяу. На этом новости закончились. Не забывайте ставить лайки и подписываться на канал. Всем удачи, всем мяу.